Пожаловать на канал Hard Reset Info, и сегодня мы разберем, как включить звуковые эффекты в меню в игре Ride 5. В правом нижнем углу у нас есть кнопочка настройки. На джойстике нажимаем стрелочку вправо и листаем. Нажимаем X. Далее ищем аудио. Также нажимаем X. И листаем до предпоследнего пункта. Звуковые эффекты меню. Нажимаем стрелочку вправо и добавляем звука. На этом все. Спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписываемся на канал. Всем пока.